Былинные богатыри Кавказа нарты в незапамятные времена, прощавшись, напутствовали друг другу: пусть твой очаг не угаснет. И действительно, во всех культурах, в кавказской, европейской, славянской, максимальная сакрализация всего, что связано с очагом, потому что очаг – это жизнь, это свет, это пища, это тепло, это уют. Сегодня мы встречаем гостей как раз-таки из Западной Европы, а перед этим есть повод показать вот такой замечательный артефакт. Это очажная цепь причерноморских черкесов, а именно шапсугов, имеющая свои характерные особенности. А вот эта цепь из Западной Европы, вернее не цепь, а оговорка, а подвес для очага каминный, имеющий совершенно иную конструкцию. И вот как раз есть повод сравнить две философии. Вот такая удобная, легкая, быстро одеваемая и снимаемая в случае необходимости очажная цепь с простой системой регулировки высоты. И детище западной культуры, это примерно конец 18-19 век. Вот такая массивная, похожая на некую двуручную пилу конструкция, при этом с декоративным оформлением, которое я вам ближе продемонстрирую. Что интересно, что характерно, здесь вот реализована именно европейская техническая философия. Для того, чтобы регулировать уровень опускания казана, мы должны произвести определенные действия и переместить вот этот бегунок на необходимую нам высоту. Здесь определенное количество звеньев, и существенно мы можем как раз таки увеличивать этот или уменьшать диапазон поднятия, тем самым экономим сжигаемые дрова и регулируем температуру внутри котла. Сама, назовем так, станина украшена достаточно обильно определенным орнаментом, нанесенным на горячую способом ковки. А вот здесь как будто бы некий католический костел, увенчанный крестом. Это тоже говорит нам о европейском происхождении. И верхушка такая вот геральдическая, похожая на лилию, с мощным подвесом. Итак, это у нас гость из Западной Европы, из камина, возможно, предков викингов. А это культура адыгских народов, а в частности причерноморских черкесов шапсугов. Так, пусть же ваш очаг не угаснет, пусть в вашем доме, в ваших очагах горит огонь, а в вашем сердце тоже пылает искра, двигающая вас вперед. Всех благ. Небольшая историческая заметка.